Вот как-то так, но никак иначе. Слезы на щеках, ты чё, дура, плачешь? Дай угадаю, что с тобой случилось? Пропустила сериал, простудилась, глаза мои тебя не видели. Лучше бы тебя в доме забыли родители. Возомнила ты себя принцессой, говоришь, что мы с тобой из разного теста. Думаешь, ты не такая, что ты необычная. Чем ты вообще можешь думать, тупица истеричная? У тебя же без